Сегодня у Влада день рождения. 33 года вы решили, вы решили нас вывести на природу, чтобы не сидеть в дома за столом. Ну что, арендовали мы на На Турбазі на Дніпрі будинок коштує 2800 гривень на добу. Будиночок такий на дві кімнати на 6 чоловік. Будинку холодильник, кондиціонер, бойлер, гаряча вода, всі умови є. От є, ще на території Пропонують на території попаритись чан над травами, там пропонують попаритись. Трави чабрець, лаванда, хвоя. Коштує 1800 гривень за дві години. Але ми не парились, бо було дуже спекотно. Ходили купатись на пляж в Дніпрі. Можна також орендувати лодку для риболовлі. Коштує 2 години 250 гривень, на добу 800 гривень. Але ми теж лодку не брали. Я ловив рибу з пірса вранці, ловив таке для котів. От. Дуже, дуже, нам дуже сподобалось. Все дуже добре, гарно, чистенько заселятись. Якщо заселятись, то о 14.00. Але будинок був порожній, тому ми 10 ранку ми вже заселились. Якщо виселятись, то о 12.00. Ну, от такі, такі справи. Подготовка. Потом снимем шашлыка. Классно раздувает Хотя сегодня ветер, но и так неплохо раздувает Да, неплохо раздувает Ну да. <с... <с...> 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 Именинник Сейчас я буду кидать дрова, чтобы они распалились Давай Сейчас Уже кидаю Процесс пошел Показывай Как это правильно делать Расскажите, пожалуйста, как правильно кидать дрова Мелкие, да, сначала? Да, если ты сначала большие начнешь бросать, то потом не разгорится, оно забуду даже может. Ага. Рассказывай, чтобы я хотя бы знала. Ника головой ударилась, я сейчас не могу отвечать. Головой ударилась. Кися. К -к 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 -к. Мяу. Смотри, какая это. Я по пачку бумаги ударил головой. Иди погладь, А ты аккуратно подходи.

Давай. А, Где под фломастерами. Итак, продолжаем нашу рубрику. Рассказывайте, пожалуйста, дальше, как правильно распаливать костер. Сначала мелкие. Сначала мелкие, мы на этом остановились. А -а -а. Потом Николай даже а -а -а -а. сказал, И мы приостановить. Теперь потолще. Ага. Вот смотрите, оно разгорелось. Видите? Разгорелось. Дымится ага. Хорошо. Дымится хорошо. Это хорошо проверено. Хорошо проверено. Дальше. Ну теперь одну потолще бросаем. Угу. Но пока остальные не бросаем, пусть хорошо прогорит, когда остальные я угу. Пока мы можем какие выпить мы успеваем. Успеваем выпить, да? Хорошо, идем Усп выпивать. Идите, пожалуйста. Можете мне снять?

разом грузи выкликают юбка, Ты здоровый клип, а... так а что ты делаешь там? Никогда не, дотрагивайся до вот этого, потому что она горячая Давай, вот, молодец, давай Боже мой, что бы мы без тебя работали, дитина? <laughs> вот, молодец, смотри, как хорошо разгорелось Все, молодец Тут все заморылось. Ну все так, как раз распалило как надо. Ну да. А там, где черные, уши не стоят. А то там, а там будут одни неприятные. Что Юлия Сергеевна может нам сказать а по там, этому поводу? Где а, черные, я там, где там будут. Сказать, опасности. что а. я никогда не думала, что я в такую температуру буду идти купаться. Какую температуру? Что с температурой не так? достаточно ну, прохладно Прохладно? Сегодня. Да, если сейчас Что бывает? Упалась. О, у нас тут собачка. Как на да я ж тут был в прошлом году, и ты ж Валера! Разломаны. Интересно? Тут поменялись. Идем к пляжику. Нет, не А первый раз? Там пирс. Да? Не ну как на Там вот кстати пирс классный. Тоже в нем париться Да.